Спасибо. Ты тут встречаешь? Да, впервые решил не дома. Молодец. Как-то он подзабыл. Можно даже сидя пойти. Може. Можно тут на травку сесть. А вот.
Не подумал. Должны. Что делать? Заработал. Еще и дым фиолетовый. Самого с военного. Я услышу это все неправда. Надо еще спросить разрешение. А вот разрешение не забыть. Валя, у меня все хорошо. Чтобы так и было.
Вот и меняем местами. Ага, сейчас повыше собрались, да, набрались повыше. А я что и сказала. А потом мечтал тоже вариант некоторых. Кому за ночевание? Нормально. Давай, иди. Я должен сделать максимально быстро. Вот через... Да. Надо настроить. Сейчас свет глаз. 59 у меня.
Шампанское. Хочешь? Да я ж не пью. Ну, так символически. Ну, не знаю. Тоже не помню. Ну, Новый год. Стаканчик есть? Нету. Нет.